У нас было как в Советском Союзе, все радужно, мы строим коммунизм, комсомол, пионерия, все и шло у нас равномерно и планомерно. Сейчас, конечно, желаю молодежи, которая сейчас у меня дочка тоже в шестой класс перешла, я и желаю и как всем выпускникам ну, светлого неба, без войны, мира и в Европу так как я сам планирую, уже получил визу и собираюсь уезжать в Европу. Я пошел с 8 класса и пошел в так что последнего звонка у меня не было. Последний звонок, ну не помню, не помню. Ну а еще желаю всего путь, путь, чтобы, наша, чтобы работали, чтобы учились все хорошо и процветала наша Украина. Ну сначала, конечно, было грустно, плакали, вот. ну а так вообще весело было что, я думаю, чтобы поступили все, кто куда надумал. Всего хорошего могу пожелать. Что я могу еще пожелать? Ну, у меня дочка сегодня выпускница. Вот. Свой последний, помню, конечно, свой последний звонок. Я училась в 16-й школе. Празднично было, очень трогательно. Вот. Тогда уже были заданы все экзамены, уже не было никаких переживаний, оставались только вступительные. Была цель, цель достигнута. Вот. А выпускникам желаю сдать хорошо за ЗНО оставшиеся, поступить туда, куда они хотят поступить. Вы знаете, дело в том, что в моей жизни получилось так, что у меня последнего звонка не было. Я заканчивала 8 классов и шла в, ну, в училище дальше. Вот. А в училище это не последний звонок, это выпускной. Так что именно как по школе последний звонок для меня, в общем никакого впечатления, никаких воспоминаний, потому что у меня его не было. Дело в том, что последний звонок, я так думаю, что у них больше сейчас забот о своем внешнем виде, да. А я так думаю, что я бы пожелала им задуматься о том, что последний звонок это какой-то рубеж в жизни. Поэтому просто подумать не не больше о нарядах, а о том, что будет дальше. Ну, сегодняшним выпускникам только удачи и всем здоровья, там, сдать экзамены и потом поступить куда-то дальше. Состояться в, да, состояться в жизни, потому что очень сейчас сложно это сделать. И а свой последний звонок. Да, у меня ничего такого ну, воспоминания не было, потому что у меня было только 9 классов образования, потом дальше пошел учиться. А на своем последнем звонке, ну что? Помню, как какая-то маленькая девочка сидела у какого-то одиннадцатиклассника на плечах, он ее нес и давал последний звонок. Вот и все. Мой последний звонок был 13 лет назад. Но я его очень хорошо помню. Это был солнечный яркий день, день надежд, мечтаний, желаний. И, в общем-то, ну, все сбылось. То, что я задумывала о будущем ну, выпускникам сегодняшним, хочу пожелать. Любите, творите, мечтайтесь, мечтайте и. Живите полной жизнью, все у вас получится. Факт, что я помню свой последний звонок, это хорошо. А выпускникам я могу только одного пожелать. Хорошо закончить уч полностью учебный год и поступать, учиться и работать. Да, я помню свой первый, последний звонок. Ну, тогда еще было советское время. Все были в школьных формах, фартухах, бантами. Вот. Ну, как обычно, традиции сохраняются. Выпускник, значит, последний звонок был, ну, говорится, все стоят. Ну, конечно, все радовались. Было жаль, конечно, расставаться с одноклассниками. Ну, традиция сохранялась, каждый год собирались, встречались. Вот. Ну, как-то хотелось какой-то новой жизни, что-то новое узнать. Все куда-то стремились. Вот. В принципе, радостное было, майское настроение, тепло, много цветов. Учителя тоже, я думаю, были рады, потому что год вот учебный для них очень тяжелый. Ну, я думаю, так как и сейчас выпускники тоже самое испытывают. Вот. Ну и шу, какое напускное слово им. Доброты им, конечно, терпение, трудолюбие, потому что без этого не достичь. В жизни. Закончил шестой класс, учусь в шестнадцатой школе. Да, нравится, учат хорошо, учителя добрые. Так что, если ты вот пришел, ничего не знаешь, то ты можешь школу уже даже с медалью закончить. Да, я хочу им пожелать, чтобы они поступили в институт, и чтобы пошли на хорошую работу потом, чтобы у них все получилось, семью создали, все было у них.